Оружие убрал? Отойди-ка отсюда подальше, мужик. Ствол на плечо, мужик. Thank you.
получилось. После такого везде хорошо будет. В любой дыре. Вот зверье, ему всегда хорошо. Нашел поляну с грибами, тут тебе и стол. А ты таскай на себе паёк, если в реку не берем. Пришло время, иди ко мне.
долг. Помоги мирным людям. Иди своей дорогой, сталкер. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Проходи, не задерживайся. Что на ду написано, так оно и будет. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Эх, блин, если б кто помог. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. Эх, блин, если б кто помог. Пить как охота. И никого на горизонте. Квасу б сейчас холодного. Вот и ладушки. Да чтоб в нос. Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться. Черт меня дернул. В гамачке. Да с книжкой толковой. И что же оно за выжигатель такой? Правду о нем говорят? Или брешут? Эх, чё? Вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. И что же оно за выжигатель? А все-таки накоплю я на свой домик, чтобы речки и лес рядом. И не радиации тебе, ни тварей, ни сволочей разных. И что же оно за выжигатель такой? Эх, чёрт. Правду о нем говорят? Или брешут? Прям свертела. Скворчащий, сочный. Эх, блин, если б кто помог. Ничего, нормалек. Прорвемся. Блин. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. Новичков нынче, что собак не режут. И все они лучше стариков знают. Да, настроение хуже не бывает. И что же оно за выжигатель? Эх, черт. Правду о нем говорят. Эх, блин, если б кто помог. А, блин. И как меня угораздило. Вот дерьмо-то, а. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого Блин. Приварка. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. Сегодня плестись. Вот ведь как грустно все выходит. В гамачке, да с книжкой толковой. Да. Блин. Вот ведь как грустно все выходит. Ну точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Кусок бы мяса такой, здоровый, чтоб прям свертела. Скворчащий, сочный. Новичков нынче, что собак. Опять сапожищи хреновые подсунули. Что у них, совсем совести нету у этих. За неделю подошвы гоплык. Эх, чёрт. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. А колбасу и батон. А все-таки накоплю на свой домик, чтобы речки и лес рядом.
Пожрать бы чего и хорошего. И радиации тебе. Так ведь нет. Ни тварей, ни сволочей разных. Как меня угораздило. Эх, вот всегда бы такая пруха была. Не тот уже хабар пошел. Это если прикинуть... Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Да если бы еще хабар не хуже. И все. Зачем с зоной нахрен? Про аномалии. Он тебе про хабар. Не о чем думать. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Прорвемся. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Да чтоб в нос шибал. Ах, блин. Охота мне за хабаром сегодня. Эх, вот всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть... Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Да если б еще хабар не хуже. И все. Да. Завязывай с зоной на... И что же оно за выжигатель такой? Нормалек. Правду о нем говорят. Или не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. И твари. Прорвемся. Сволочей разных. Вот всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть. Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Да если бы еще хабар не хуже. И все. Зоной нахрен. Вот дерьмо-то, а. День коту под хвост. Эх, кажется. Черт. Ни хабара, никакого приварка. И никого на горизонте. Вот и ладушки. Вот и хорошо. А колбасу и батон... Эх, блин, если б кто помог. Не тот уже хабар пошел. Не тот. Неужто завязывать пора? А все-таки накоплю я на свой домик. Новичков нынче, что собак не резан. И лес рядом. И все они и лучше стариков знают. Ни тварей, ни сволочей разных. И как меня угораздило? Выжигатель такой. Правду о нем говорят новичков или нынче, брешут, что собак нерезанных. И все они лучше стариков. Эх, черт. А все-таки накоплю я на свой домик. И что же оно за выжигатель? Чтобы речки и лес правду рядом. О нем говорят. И не радиация тебе, ни тварей, ни сволочей разных. Прям свертела. Скворчащий, сочный. И никого на горизонте. Вот и ладушки. Вот эх, и хорошо. Эх, черт. Да, настроение хуже не бывает. Да, и вот ведь как грустно все выходит. Блинушки. Вот дерьмо-то, а. Пить как охота. День коту под хвост катится. Квасу б сейчас холодного. Ни хабара, никакого да приварка. Да чтоб в нос шибал. Черт меня дернул. Ничего, нормалек. Как меня угораздило. Сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Пожрать бы чего хорошего. Эх, черт. Так ведь нету. Не тормози, мужик. Моя информация разбивались может тебе пригодиться. Но точно звери по цвету эх, шкуры. Черт. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Что же оно за солдат? Блин, как охота. Человек сейчас что выспаться. Или так, чтобы в нос шибал. Разбивались мы стаи. Но точно звери эх, по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Скворчи, то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Эх, чёрт. Сегодня плестись. Человека им разбивались бы дома знает. Оказаться. Но в гамачке по цвету шкуры. Да с книжкой толковой. Они как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли блин. Нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Разбивались. Солдаты, блин, тоже. Но точно человека им шлепнуть, что высморкаться. Эх, если б кто помог. Квасу б сейчас холодного. Нас от зоны, да то ли чтобы зону в нос от нас охраняют. Шибал.
Да. Солдаты, блин. Вот тоже. Ведь как грустно человек все выходит. Эх, блин, если б кто помог. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. Разбивались тут в стае. Ну, точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Да. Человека им шлепнуть, вот что высморкаться. Как грустно все. Эх, чёрт. Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям с вертела. Скворчащий, сочный. И как меня угораздило. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Позбивались кино тут в стае. Ну точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас. Чё? Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. А всё-таки накоплю я на свой домик. Чтобы речки и лес рядом. И лес, и радиации тебе. Блин, и если б кто помог. Ни сволочей разных, ни сволочей разных. Пить чёрт меня дёрну. Квасу б сейчас холодного. Да чтоб в нос шиба. Вот всегда бы такая пруха была. Не учатся ничему. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Хуже что на роду написано, так оно и будет. Да если бы еще хабар не хуже. И все. Ни о чем думать завязывай не хотят, кроме бабок. Завязывай с зоной нахрен. Пока кишки и что же оно за выжигатель такой? За выжигатель? А все-таки накоплю я на свой домик. Правду о нем говорят. И чтобы речки. Или лес рядом. Черт меня дернул. И не радиации тебе. Ни тварей, ни сволочей. Эх, блин, если б кто помог. Да. Эх, блин, если б кто помог. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Да чтоб блин, как охота. Квасу б сейчас холодного. Ах, да чтоб охота мне за хабаром сегодня плестись. Такой. Черт меня дёрнул. Оказаться в гамачке. Брешут. Да с книжкой толковой. Блин. И никого на горизонте. А колбасу и вот батон надо нынче хреновый. Как меня угораздило. Хорошо. И как меня угораздило. Эх, черт. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. Блин. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Кусок бы мяса такой. Да чтоб в нос. Здоровый, чтоб прям с вертела. Блин. Скворчащий, сочный. Здоровый, чтоб прям с вертела. Скворчащий, сочный. Позбивались тут в стае. Ну точно звери по цвету шкуры. А ничего, нормально. Как меня угораздило. Прорвемся. Другие не зря же я тут вон сколько зоны, неба копчу. И охраняют. И друганы мои. Солдаты. Прорвемся. Тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Не учатся ничему некоторые, и учиться не хотят. Эх, блин, если кто помог. Насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии. Черт, не найдем. Ни о чем некоторые думать не хотят, кроме не бабок. Пока кишки по ветками разбросают. Смотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии. Эх, черт. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по ветками разбросают. Опять сапожищи хреновые подсунули. И как меня угораздило. Совсем совести нету у этих... За неделю подошве гоплык. Блин. Нормалек. Прорвемся.
Не зря пожрать бы чего, пожрать бы чего хорошего. Если кто помог. Прорвемся. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. И как меня угораздило. Не тот уже хабар пошел. Нет, от судьбы не точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. Нормалек. Прорвемся. Сегодня не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Прорвемся. Да. Настроение хуже не бывает. На свой домик. Вот и хорошо. Чтобы речки. И лес рядом. И не радиации тебе. Ни тварей, ни смерчей разных. Позбивались тут в стаи. Эх, ну, точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничают, другие правду то ли о нем говорят, зоны, то ли зоны или брешняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. И что же оно за выжигатель такой? Правду о нем говорят, позбивались тут в стаи. Эх, но точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают, куда не скроешься. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Оно и будет. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Да. Эх, блин, если б кто помог. Да. Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться, в гамачке. Да с книжкой толковой. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Не тот уже хабар пошел. Прорвемся. Не тот. Неужто завязывать пора? Как меня угораздило. Позбивались тут от судьбы точно никуда не скроешься. По цвету шкуры. Что на роду написано? Как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Пожрать бы чего хорошего. Нет, от нет. Судьбы точно никуда не скроешься. Если б кто помог. Что на роду написано, так оно и будет. Блин. Как меня угораздило. Опять сапожище. Не тот уже хабар пошел. Не что тот. Совсем совести не уж-то завязывать их. Пора. За неделю подошве гоплык. Да. Грустно все выходит. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. Пожрать бы чего хорошего, так ведь нету. А все-таки накоплю на свой домик, чтобы речки и лес рядом. Опять сапожищи хреновые подсунули. Не твари. Что у них совсем совести нету у этих... И что за неделю подошве гоплык? Правду о нем говорят. Не учатся ничему или некоторые брешут. И учиться не хотят. Не учатся быть ничему некоторые и учиться не хотят. Или крышу кино американского насмотрелись. Или крышу срывает. Вот ведь как хабар. Грустно ты все. Про аномалии. Он тебе про хабар. Пока ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. А все-таки накоплю на свой чего хорошего, чтобы речки нету, и лес рядом. И не радиации тебе, ни тварей, ни сволочей разных. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Пить кишечно. Ну, отлично. Холодного. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Ничего,
Нормалек. Новичков меньше, что собак не зря резать. Я тут вон сколько неба копчу. И все, и я, и лучше старики мои знают. Прорвемся. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Блин. Кино американского насмотрелись или крышу срывают от жадности. Что ты ему про аномалии, да, он тебе про строение. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок, пока кишки по веткам не разбросает. Нет, от судьбы как точно никуда не скроешься. Что на роду написано, что собака так оно и будет. И все. Не тормози, мужик. Моя информация может тебе пригодиться. И никого на горизонте. Вот и ладушки. И как меня угораздило. И как меня угораздило. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. А все-таки на кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок, пока кишки по веткам не разбросает. Новичков нынче, что собак не режет. Таких походов, как вчера. Эх, чё? Они лучше стариков знают. И все. Завязывай. Эх, чёрт. Эх, ах, блин, если бы кто помог. Неохота мне за хабаром сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться. В гамачке. Да с книжкой толковой. Эх, блин, если бы кто помог. Не тот уже хабар пошел. Я тут вон сколько неба копчу. Неужто завязывать пора? Прорвемся. Что за выжигатель такой? Правду о нем говорят. Не тот уже хабар пошел. Как меня угораздил. Не тот. Неужто завязывать пора? Эх, блин, если б кто помог. Пожрать бы чего хорошего. Так пожрать бы чего хорошего. Блин, так ведь нету. Эх, черт. Опять сапожище хреновое подсунули. Блин. Что у них совсем совести нет у этих? Да. Вот за них как грустно все. Блин. Проходи, не задерживайся. Шухер, пацаны!
здоровый, чтобы прятаться.